Здравствуйте, дорогие братья и сестры! Сегодня, 19 мая, Церковь вспоминает память святого праведного Иова Многострадального. Святой праведный Иов Многострадальный, мы с ним встречаемся в книге Иова, ветхозаветной книге. И его книги мы читаем за богослужением на паремиях Страстной Седмицы. На первые 3 дня читаются первые паремии, и в них вспоминается бедствия, которые происходили с Иовом. Иов Многострадальный является потомком Авраама, и его даже вспоминают о том, что он имел такую же веру и доверие Богу, как и у Авраама. Мы знаем, что он был богат, у него было 10 детей, 7 сыновей, 3 дочери, были друзья, была жена, были богатства, поля, слуги. И так получилось, что вот говорится в Священном Писании о том, что ангелы подошли к самому Господу, и с ними среди ангелов был и сатана. И когда говорилось о Иове, известном праведнике, то говорили, что он праведен, но до такой степени праведен, что никогда не восхулит Бога, еще и к тому же совершал жертвоприношения. Его дети были такие тоже благочестивые люди, как и их отец, так что они один день могли трапезу совершать у одного сына, и все дети. Потом в следующий раз они могли на следующий день прийти к другому сыну в доме и так совершать, скажем так, такую общую трапезу. А Иов, несмотря на благочестие своих детей, он все равно, думая, что иным способом, каким-либо, дети все равно могли бы погрешить, он совершал раз в неделю жертвоприношение ради своих детей. И вот в один из прекрасных дней, когда как раз вот сатана подошел к Господу и говорит, что почему, говорит, он праведен, почему он так любит тебя, так предан, потому что у него есть все, и богатство, и дети, и жена. Вот забери у него богатство, вот, он действительно начнет роптать. Тогда Господь говорит, можешь забрать что угодно, только не его здоровье. И вдруг в один из дней приходит сообщение о том, что слуга приходит и говорит, что вот были разрушены и дом, и в доме погибли и дети, и погибли его богатства. И вместо того, чтобы восхулить Бога, либо возроптать хоть как немножко, он говорит, вдруг начинает говорить так: Бог дал, Бог и взял. И, опять же, он все равно предан Богу. В какой-то момент жена его начинает, ну как многие бывают такой, скажем так, сварливые женщины, начинают говорить, ну ты восхули Бога, ты возроптай, потому что ж, видишь, у тебя сколько всего было, и Господь тебе забрал и детей, и богатство, и он не слушает даже жену. Через некоторое время сатана и ангелы, которые подходили к Богу, вдруг сатана говорит, что вот видишь, ты забрал у него и богатство, и детей, а он все равно остается, потому что ты не трогаешь его здоровье. И тогда вдруг насылает по просьбе, практически сатана просит, да, Иов заболевает болезнью страшную, и для евреев очень такую, можно сказать, неприятную, потому что проказа, болезнь такая, она, скажем так, доводит до того, что иудей должен был находиться вне стана, то есть он не среди людей находился. И вот он находится, уходит далеко, начинает с горшечным черепком все свои эти раны счесывать. И даже здесь, находясь, он никак не ропщет на Бога, а только восхваляет Бога, потому что он понимает, что Господь чего-то хочет от него. Значит, он специально его проверяет веру. В книге Иова, интересно, встречаются еще друзья его. И друзья, которые вместо того, чтобы поддержать, вместо того, чтобы его... Они упрекают его, и они начинают там несколько даже споров есть. То есть, представляете, жена, которая предлагает, чтобы он роптал на Бога. Друзья, которые, да, вот в такой